Всем привет, с вами Ник. Ой, как давно не было видосиков, ребята. Я просто сейчас коплю на одну посылочку, поэтому долго не было видосиков. Еще дольше их не будет. Только где-то, наверное, в 18 декабре будет видосик про Лего, если получится, конечно. Огромный Лего будет видосик. Окей? Ладно, а сегодня мы будем играть в Слизарио. Зашел в игру Слизарио. Ей! Играть мы будем на сервере с ботами. Зашел в игру. Да я еще не бро. За рекорд только 12110. Не про я еще. Так. Давайте убьем вот этого червяка и пойдем дальше. Ах ты, сука. Все, не показываем эмоции. Просто играем дальше. Так, вот это мой любимый невидимый скин, но не такой любимый, как вот этот, с которым я сейчас играю. Мы червячки в Слизарио. Ах ты, говно. Подождите, я нажму на паузу. И продолжаем. У меня были задержки. Ко мне гости пришли. Я сейчас перешел в спокойную комнату. В мою комнату, где никого нету. Поэтому будем играть дальше. Давайте пока будем есть только маленьких червячков. Очень маленьких. А потом будем уже брать в круг. Ладно, едим. Ой, блин. Вот поэтому я говорю, лучше маленьких. Вот я сейчас рискну. Лучше не рисковать. Так. Так, идем дальше. Я сейчас немного приболел, поэтому у меня может немного голос поменяться. И вообще я буду кашлять, много кашлять. Поэтому потом я сниму отдельное видео про хомячка. Вот что они у меня, как они у меня там живут. Как у них расклад там, как они. Кстати, мне надо будет поменять опилки хомякам. Я сниму видео, как я им меняю опилки. Своим хомякомским. Да! Это дабстеп. Я думаю, я уже сдохну, поэтому такой спокойный. Да! Сдохни. Так. На. А зачем я его в круг беру? Объедки. Опа, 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 опа. Да. Опа. Так, сужаем круг, сужаем. Один сдохнет, другой съест другого. Ну, хотя один. Уже и так что. Ну, давай, сдыхай же. Я тебя взял в круг. Я чуть об него не сдох. Да! Я убил его. 1, 2, 3. Тяник 1, 2, 3. Прикольно. Масса 2000. Держимся, ребята. Так, давайте вот этого длинного чувака. В плен. Ты не выберешься. Ты не выберешься. Хотел сказать. Ты умрешь. Сдухай. Да, вот сдух. Знаете, почему я беру этот скин? У него самая большая вот эта висюлька. А висюльки, они тоже могут убить чувака. Если вот так и она ударит, то чувак сдохнет. Да и вы сейчас могли видеть, или я его убил, не знаю. Ой, ты там... Нет, хотя ничего не думайте.
Ну, если вдруг подумаете, ой, ты там хорошо так играешь, а? Нет, теперь смотрите, я плохо играю. 4000. Ладно. Хопа. Это что сейчас было? Только что. Хо-хо. Хо. Кто будет смеяться? Нет, не я точно. Что ты загружил? Что ты закружился, если умер? В конце видео я посоветую один классный канал. В конце видео. Не в начале, в конце. Сдохни. Почему ты не умер? Объясни. Я один раз 8 пацанов вот так просто вот отвлекнулся, вот так шел. Потом смотрю, и прям передо мной 8 таких мелких. И вот тогда я набрал 12 000 рекордов. Да. You can't eat me. Это что сейчас только что было? 141 массу набрал. Так, ребят, будем серьезней. Надо быть серьезней. И есть все, что попадется. Я хочу убить какого-нибудь большого пацана. Сдохни! Ты небольшая прибыль. Но все же. Сдохни, сука. Дем. Ты... А, вот, смотрите, это тоже отправляет ей мясо. Поддержку. Я тебе тоже кое-что отправила. Войско такие, типа, она и не войско. На вас напали. Викингс. Я хочу скачать эту игру и снять на нее обзор, но как-то какой-то слишком ленивый, чтобы ее скачать. Да! На карта. Кстати, управление можно менять тут. Будем просто вот так прямо идти. Посмотрим, что из этого получится. Да не... Что только что было? Переван War. Так, что-то как-то по-лошарски игра. Да что со мной такое? The Big One на первом месте, 24 на втором. А я еще никогда не был ни на каком месте. Никогда. Но я хотел его убить. Во-во-во, его убью. Сейчас ко мне тут в мою комнату друг пришел. Сейчас он попробует. Начинает играть. Просто наслаждайтесь. Да чтоб тебе. Подожди. Подожди, с кем-то наверх. Окей. Угу. И что ты? И зачем ты на него... И зачем ты на него скин поменял? Это что, удачный скин? Это что только что было? Алло, это что такое? Все, это мой любимый скин.
Ну, это скин нормальный. 1929. На. Говнюки. Идем забирать остаток добычи. Ах ты говно собачье. Тогда ты сдохнешь. В моем круге вот таком. О, видели? Круги. Круги от Ника. Да ладно. Я просто это... Да что со мной такое? Сейчас последний раз вот играю и заканчиваю серию. Я уже не могу. What? Маленького червя не буду подбирать. Пусть кто-нибудь другой подберет. Да это удачный скин. Уже 1000 отправил. Сейчас попробуем взять круг. Взяли. Держим круг. И стоп. Расстрелять. Я не могу уже. Ну, ради видосика. Умирайте. Молодчина. Пылесосим все. Да ну ты зря вот так сделал. Ладно. Идем на канал вон тот, который я вам хотел посоветовать. И это Мармок. Очень классный канал. Классики, игры с подписчиками и многое другое ждет вас на канале. Ссылка в описании. Подписывайтесь. Мармок. Вот я лично его постоянно смотрю. Вот сейчас новые видео у него вышли. Буду смотреть. Поэтому подписывайтесь на канал Мармока. И давайте заканчивать. Всем удачи, ребята. Всем пока, потому что я уже не могу. У меня уже горло сильно болит. Всем пока.